Добрый день, дорогие друзья. Наши кошечки чихают. Да, маленькие мои. Вот так вот они болеют, лежат. Вот такие вот они все безучастные. Вот так вот они болеют, потому что у них... Да, будь здоров, расти большой. Будь здоров, не болей. Все чихают, все. Видите, из глаз течет. Вот этот вот совсем больной. Рыжик заболел. Ну, в общем, все заболели. Я им открыла окошко проветрить. Здесь очень тепло, здесь очень жарко. Вот. Но надо проветрить, когда грипп, это вирус ОРЗ, его надо проветривать. Мое солнышко. Да. Болеем, как плохо болеть, да? Как плохо болеть. Завтра уже всех отвезу. Вот этот котенок тоже вот маленький. Да что ты боишься? Он очень злой, не дает уколы делать. Меня всю исцарапал, когда я пыталась сама ему сделать укол. Пипец. Вот, Ты мой золотой. Все поголовно заболели гриппом. Кто-то один из них принес кто-то из них заболел, принес этот вирус, и все они гриппом заболели. Мои солнышки, солнышки мои, да, вы такие сладкие, вы такие мы сладкие. Все чихают, все чихают. Ой, Господи. Но сегодня как бы меньше чихают, вот, все равно чихают, нет, чихают. Вот, ну просто лежат, где им удобно, там и лежат. Завтра поедем к доктору. Маленький. Хватит этот. Ой, сладкий. Сделала ему такую когтеточку, нифига об нее не точит. Видите, как чихает. Наша бельчонок заболел, чихает. Она тоже чихает. Хочет выйти на улицу, нельзя здесь. Вот отсюда идет тепло, и контраст такой. Отсюда идет прохлада. И вот здесь вот она дышит свежим воздухом. Ладно, пойду я убирать приют. Мои золотые, мои сладкие. Пойду я убирать приют. Пока помочь им ничем не могу, потому что уколы я делать им не смогу. По 3 укола. А завтра уже поедем к доктору. Да, Тобик. Продолжаю убирать вольеры. Кое-что уже убрала. Осталось только этот большой вольер и это 2 больших вольера осталось. А так уже практически все закончила. И хочу вам показать. Так. Хочу показать. Я выпустила табашку. Эй, заглушили меня. Заглушила меня. Я свой голос не слышу. Так, табашку выпустила. Видите, 2 открытых вольера. Каштанка. Каштан, мой сладкий, ну выходи погуляй, сыночка. Выходи погуляй, мой родненький. Он вышел, посмотрел округу и опять зашел. Не хочет он гулять. А так табашка, он резвится с Энджиком. Может быть, Каштан не хочет выходить, потому что, если вы помните, вот раньше вот этого заграждения не было, так табашка перелезла к этому каштанке, они здесь очень сильно подрались, и раны были и у того, и у другого. Может быть, он вышел, посмотрел, что табашка на улице, поэтому решил ретироваться и спрятаться у себя в будке. Но она себя прекрасно чувствует с другими собачками. Ну, пусть
пусть гуляет. Пусть гуляет. Сергею завтра тоже скажу, чтобы он ее выпускал, и ее, и его, пока их. Насчет Амурчика я пока не уверена. Насчет Киры я тоже не уверена, потому что она очень слишком прыткая, и я боюсь каких-нибудь нехороших последствий. А Баксик сам не выходит. Вон, спрятался. Только что здесь сидел, увидел, что я вольер открываю, спрятался. Он сам не выходит. Даже если я открытый вольер оставлю, он не выйдет. Так, я не слышу свой голос. Я не слышу. Я не слышу. Так, хорошо. Я не поняла. Чего разгавкались? Собак не видели, что ли? Я ту территорию убрала, но там уже насракали. И вот наша Даночка бегает. Ей бы колясочку, она бы вот по этим дорожкам бегала бы. Так. Жопа. Вот жопа, хвостатая жопа. Так, ты здесь шум поднимаешь очень большой. Очень большой шум от тебя. Если бы я ее из промысла не забрала бы, она бы уже была бы в топ-плане. И уже бы ее бы не было бы. Так, а Даночка за мной ходит как хвостик. Ладно, мне некогда с вами здесь этот муси-пуси. Мне надо идти убираться. Вот так вот они полностью разорвали матрас ортопедический. Видите, он на пружинке. Надо его уже выкинуть. Вон это, здесь всю губку уже разорвали. Мы эту губку использовали. Это завтра выбросим, это завтра выбросит. Скажу Сергею. Если не скажу, он не выбросит. Но надо сказать обязательно. Потому что это уже валяется здесь неделя. Никому это не надо. Ой, я не слышу свой голос. Я не слышу свой голос. Я не могу орать, надрываться. Это что такое? Что за хулиганство, а? Что за хулиганство? А это вот уже скачет. Это то, что вот с горлом, помните его, да? Ну ладно, не буду терять время. Я сейчас открою дверь и вас соединю, и посмотрим, как вы будете гавкать. Убежите, поджав хвост, тогда Баш вас порвет на части, да? И тебя порвет на части. Видите, уже как освоилась, уже хозяюшка стала, да, хозяюшка. И этот был на улице жил. А наша серая вообще ни с кем не связывается. Она сейчас где-то спит и правильно делает, что спит. Где она у нас? Сирунчик, а Сирунчик? Серая. А, вот. Спряталась в будочке. Не знаю, вам видно, так темно сейчас. В смысле, на улице не темно, там в будке темно. Лежит, кайфует, отдыхает. Все, ладно, друзья, пойду дальше продолжать убирать. А то ненароком темнеет быстро, а мне надо еще убраться. И самое главное, помыть посуду. Посуду я мою в холодной воде. Но пока день еще как-то пальцы терпят. А вечером уже пальцы не терпят, потому что уже морозеет. Да что ж такое, а? Ты что пристала к Дане, а? Ты что пристала теперь к Дане? Так, ты, товарищ. Все. Ага, пить захотел. Столько гавкала, что в горле пересохло. Ладно, друзья, пошла я убираться. Это такая кусачая змеюка. Она дает себя... О, все. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вот змеюку маленькую. Люблю ее, негодяйку, но она кусает... Она такая кусачая, она такая царапающаяся коша. Царапающаяся, кусающаяся коша. Но она не ласковая, вот как есть. Вот что творит, а? Это она так называется, играется. Но она не такая вот. У меня Фильмоша. Это не моя кошка, это сына кошка. Он ее привел еще маленьким, там, не знаю, месячным котеночком совсем.
злюка. Она была тогда, у нее, видите, два глаза. Один глаз у нее, одного глаза практически нет. Она им не видит, видите, вот. Вот этот вот у нее глаз видит, а этот нет. Да, я тебе почистю, там глазки у тебя эти, козявки на глазках. Козявки на глазках. Эй, товарищ. Коша. Коша. Так он, сын ее никак и не назвал. Просто кошка, кошка. Кошка из лукошка. Вот здесь вот у нее еда. Там я ей побросала сосисочки. Она в любое время, когда захочет кушать, подходит, кушает. О, вот видите, что творит, а? И вот так вот неожиданно спишь и возьмет за ногу, цапнет. Я думаю, хорошо, я говорю, ты маленькая, а если ты была бы как тигр? Ты же сожрала бы полноги. Коза, коза, Патрикевна, коза. Вот сейчас цапнет. Надо руку прятать. Руку надо прятать. А то цапнет. А то цапнет. Злюка маленькая.